Угу. Потом я заметил, вокруг села крутится постоянно. Может, какой-то этот разведчик. Может, это наши просто смотрят, кто по селу ходит. Как вариант. Наши же запускают. Ты что думаешь? Если бы был кто-то чужой, то мы уже сбили. А если постоянно летает, значит, когда кто-то из своих запускает. Это уже день вечером или нет? А когда ты можешь оттуда вытащишь утром? Ну а когда? Куда я ночью с собакой? Мне надо собаку привязывать. Она вообще не идет дальше. Раз делать надо.